акция организована с целью привлечь внимание к проблеме футбольного клуба футбол «Металлист», потому что некогда сильный европейский клуб, который боялись в Европе, он сейчас находится в плачевном состоянии и дошло к до того, что могут лишить профессионального статуса, то есть это аматоры, это ну это все потеряно будет, включая историю клуба. Вот. Мы уже очень долго пытаемся в разных там, кабинетах с разными чиновниками как-то получить ответ, да, какое будет решение этого вопроса и как вообще спасти наш клуб. Но конкретики никакой нет и как-то это так, ну, текущий процесс. Э -э, собственно, для того, чтобы придать огласке эту проблему, чтобы привлечь внимание к этой проблеме, мы устраиваем эту акцию. Мы хотим обратиться ко всем, от кого зависит хоть как-то вообще судьба нашего клуба, чтобы они включили этот процесс и гордость Харькова была сохранена. Сегодняшнее мероприятие это такая акция без движения, не как марш мы раньше устраивали зачастую, это статическая акция на одном месте. Мы будем приглашать известных в футбольных кругах людей, которые будут высказываться по этому вопросу, там, всякие мысли свои озвучивать, плюс будет определенная нарезка видеоряда лучших моментов, наверное, за всю эту европейскую карьеру металлиста вот, которая была э, в недавнем прошлом. Добрый вечер всем болельщикам. <плодисмент> Я очень счастлив, что всех вас вижу опять, и мне очень приятно было работать и самое главное с вашей поддержкой которая всегда ощущалась это было неповторимое чувство я думаю что нигде это не повторится я думаю с вашей поддержкой будет всегда жил жив и будет жить металлист только ваша поддержка самое главное спасибо поаплодируем нашим тренерам сейчас. Вы знаете, я смотрю на эти кадры, и у меня дома есть все матчи Металистов. Тому що тих дев'ять сезонів, які я провів в «Металісті», я провів разом з вами. І напевно б того всього не було, якби ви не приходили на стадіон і дійсно душу вкладали в нашу команду. І воно дало свій успіх. Тому я вам дуже вдячний за це. Я сказав три роки назад, що може таке бути в Харкові, коли команда е, ну, входила в 20 кращих клубів Європи. І те, що зараз сталося, ну, для мене це дуже боляче, я не можу на то спокійно дивитися.